Всем привет! Сегодня я хотела бы вам рассказать о том, как я ухаживаю за своими волосами. Мне кажется, в принципе, ничего такого особенного, нового и сверхъестественного я вам сейчас не расскажу, потому что, мне кажется, любая девушка ухаживает за своими волосами так же, как и я. Сейчас у нас на улице зима, а это значит самое время подлечить свои волосы. Я после свадьбы подстригла свои волосы до плеч и перекрасила их в свой натуральный цвет, и чтобы они у меня немного отдохнули, пришли в порядок за зимний период, окрепли. Ну и так далее, я стараюсь не использовать никаких фенов, утюжков, плоек, потому что термальное воздействие на волосы очень сильно и плохо влияет. Но тем не менее, иногда бывают такие моменты, когда мне приходится все-таки посушить волосы феном. И я делаю это на специальном режиме. Режим холодного воздуха. На фене он обозначен вот такой вот звездочкой, снежинкой. Это значит, что у вас будет холодный воздух, и он, в принципе, никак не повредит вашим волосам. Плойками и утюжками я тоже пользуюсь очень редко, но бывают такие случаи, когда нужно идти на какое-нибудь мероприятие, встречу и привожу себя в порядок с помощью вот такого стайлера. Он с несколькими насадками, значит, насадки здесь керамические, то есть никак не обжигают волосы при работе. Значит, на стайлере есть такой вот утюжок для выпрямления. Легким движением руки утюжок может превратиться а, в гофре. Так, также это все очень удобно и легко снимается. Надевается новая насадка. Делается уже плойкой. Также тут включается и все начинает работать. Плойка для а, маленьких тоненьких кудрей. Плойка для крупной завивки только для э, объемной заливки также, э, ну еще еще много всяких зажимчиков и прочей ерунды спасибо моему мужу он подарил мне эту очень полезную вещь э, всем советую между прочим так э, далее волосы э, зимой они как боятся э, не только э, термального воздействия но не забывайте что зимой очень холодно Волосы боятся их холода и морозы, и в это время года э, не забывайте волосы содержать в тепле, то есть э, прячем их под шапочку, под э, не знаю плед, ой плед говорю, какой-нибудь шарф, палантин, э, капюшоны и так далее. В общем, чтобы волосы не замерзли, потому что от мороза они тоже очень сильно портятся. Так, далее, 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 чтобы вам сказать, а как я, в общем, какими средствами я пользуюсь, чтобы волосы были в хорошем состоянии. Ну, это, разумеется, шампуни, бальзамы. У всех они есть, все им пользуются, но у всех они разные. Я по многим, многочисленным советом, рекламам, пиару, решила приобрести шампунь «Лошадиная сила». Это шампунь-кондиционер, он у нас, а, значит, с коллагеном и а, вытяжкой из перца. Все, очень хорошо его рекламирует канал ТНТ, также а, приобрела я бальзам-поласкиватель, он биоактивный, тоже с коллагеном, с провитамином В5. Но, скажу вам честно, это полная фигня. Я не в восторге от этого шампуня. Мне кажется, ничего особенного. Любые дешевые шампуни, такие как там, не знаю, шампу, чистая линия, не знаю, может даже лучше моют чем вот эти вот два шампуни. Девочки, не ведитесь, они очень дорогущие и нифига не помогают. Все. Ими пользуется мой муж. Дальше. Какими шампунями пользуюсь я? Я пользуюсь шампунем L'Oreal, LC. SF. Значит, шампунь полное восстановление. Значит, с новой формулой какой-то усиленный. Про, про керамиды здесь содержится. Шампунь для ослабленных волос или поврежденных. Как раз то, что нам надо для лечения. Волосы блестящие, красивые. Не выпадают, совершенно не выпадают. На расческе шампунь на расческе никогда волос нету все идеально, мне очень нравится отлично пенится, отличный запах все просто супер после этого шампуня я наношу а, значит бальзам переанимирующий а, тоже полное восстановление для секущихся кончиков, секущиеся кончики это вообще очень большая проблема у многих и от них непосредственно надо избавляться вот это средство очень сильно помогает. Мне нравится. Значит, он тоже с керамидами, различными полезными веществами. Ну, то есть, если вы воспользуетесь этим бальзамом, вы сразу придете в восторг, потому что он реально крутой. Волосы мягкие, как после ламинирования какого-то. Очень круто. Далее, значит, волосы мою я где-то один раз в два дня. Стараюсь мыть еще реже, потому что так правильнее, каждый день мыть голову нельзя ни в коем случае. Но, к сожалению, пока могу только раз-два дня мыть, потому что иначе потом уже голова ужасно грязно смотрится. Так. Ага. И два раза в неделю, либо три раза в неделю я пользуюсь тоже э, маской полное восстановление для волос. А, сывороткой специально тоже из этой серии, серии Лореаль. Значит, вот такая масочка. Тоже очень крутяцкая маска, она значит действует изнутри, восстанавливает волокна волосы, укрепляет его изнутри. Дальше, на поверхности преображает волосы, делает их более мягкими и шелковистыми. Это действительно так. То есть это не просто реклама, это средство реально помогает. Очень крутое, тоже нравится. Далее, после всего этого, как я помыла голову, Повторюсь, не использую различных фенов, а сушу волосы исключительно с помощью полотенца. Полотенцем волосы просто берем и вот так вот таким образом а, как проделываем, промакиваем вот волосы, но ни в коем случае вот так вот не терем, иначе очень сильно можно повредить волосы. Как чуть-чуть волосы не сильно сырыми будут, слегка влажными, полусухие, полувлажные волосы. Я, значит, пользуюсь э, несмывающим спреем кондиционером тоже из серии L'Oreal. Тоже очень крутое средство. Оно не утяжеляет волосы, э, помогает легкому расчесыванию. Так, что еще? Восстанавливает, укреп... укрепляет. Ну, для тоже для ослабленных поврежденных волос, у кого волосы ломки, тоже очень сильно советую. Классное средство. Также, также, также я пользуюсь маской для волос э, фирмы Avon. Вот такая масочка. Тоже мне очень нравится. Ну, она уже более как лечебная, такая питательная маска. Э, конечно вот эта масочка покруче она мне больше нравится но вот это тоже ничего так далее У меня тут столько всего просто с ума сойти а, как только волосы слегка подсохли уже полусухие, я наношу средство так как это называется там ну в общем это сыворотка восстанавливающая я ее купила а, в салоне красоты а, то есть в магазинах вы такого средства не найдете, только в специальных профессиональных магазинах, где занимаются услугами по, вос... по услугами по восстановлению волос, занимаются различными биоламинированием, ламинированием, там горячие ножницы и так далее. Вы только там можете приобрести такое средство. Очень классное, божественно, просто офигенский пахнет. Очень вкусно пахнет. И волосы после него не секутся. Тоже очень хорошо расчесываются. Классно, мне нравится. Так, далее. А, волосы у нас после того, как нанесла вот это средство. После того, как попшикала вот это средство. Вот это средство, кстати, мы пшикаем только на кончики волос. Потому что... Ну так надо, потому что... Потому что. Сейчас скажу, потому что, потому что, ну оно как разглаживает текущиеся концы, а, это средство, поэтому его надо наносить именно на кончики волос. А на корни волос мы наносим средство, значит, от Шварцкоп объем, значит, жидкость для укладки, сбалтываем хорошенько. Открываем. Волосы приподнимаем. Пшик-пшик. Пшик-пшик. Везде попшикали. Закрыли. Все. Далее. А, простите. А, далее мы а, сушим волосы пальчиками. Отлично сушатся волосы. Волосы берем просто так вот. Приподнимаем у корней. И вот таким вот способом. Тихонечко-тихонечко волосы сушим. И они становятся объемными и без помощи фена очень хорошо выглядят. Кстати, сейчас вот я не укладывалась ни феном, не ни пользовалась никакими а, утюжками и волосы вполне хорошо, и неплохо лежат. Так, ну в принципе это все, что я хотела вам рассказать о том, как я ухаживаю за своими волосами. Ничего сложного, все очень просто. А, волосы – это всегда красота девушки. Чем здоровее, чем длиннее, чем гуще волосы выглядят, тем непосредственно аккуратнее, ухоженнее и красивее выглядит девушка. Так что, милые дамы, не забывайте заботиться о своих волосах. Всего вам доброго в ваших начинаниях. Я думаю, мой видеоблог вам чем-то помог. сделать какие-то выводы. Может, кстати, компания Лореаль вообще мне должна платить...